Друзья, всем привет! Вы на канале Эдвард Косичка. Озеро Тургаяк, 12 апреля 2024 года. Вода уже ушла от берегов, вы видите. Все, официально объявляю, сезон твердой воды закрыт. На радость моим родителям наконец-то. Все, друзья, сезон закрываем. Записали YouTube, хороший получился видосик. Ждите, скоро все сможете посмотреть на моем YouTube канале Эдвард Косичка.